Я Рекс. А я Бублик. Наша мама Белка летала вместе со Стрелкой в космос. А наш папа тренирует космонавтов. Его все боятся. Ну а вместе мы озорная семейка. Кто с мешком подарков чудных к нам стучится в Новый год? Как там, а? А, вот. С бородой в красной шубе. Как же там? Экипаж, слушай мою команду. Дедушке Морозу улыбаться, стихотворение рассказывать четко и ясно, не мямлить. Дедушку за бороду не дергать. А вот и Дедушка Мороз. Поздравляю, поздравляю! Каждый год у вас бываю. Вы теперь большими стали. Кто я? Вы меня узнали? Да, да, узнали! Ну, кто первый? Я первый! Ты была хорошей девочкой? Да! Ой, что такое? В чем дело? Что случилось, Бублик? Почему ты плачешь? Дед Мороз не настоящий! Безобразие! Я вижу, что против заслуженный артист! Я хочу настоящего Деда Мороза! Эх ты, баранка! Дед Мороз только в сказках существует! Нет, я знаю, что он существует! Не существует. Это научно доказано. А я пойду и найду его. Так и знайте. Погоди, сынок, на дворе темно. Ну вот, и так каждый год. Ну что, нашел? Не бойся, мам, Бублик далеко уйти не мог. Он скоро вернется. Он обязательно скоро вернется. С Новым годом! С Новым годом! Ура! Кто с мешком подарков чудных к нам стучится в Новый год? С бородой в красной шубе веселиться нас зовет. С ним мы водим хороводы, с ним для скуки места нет. Он волшебник новогодний, самый главный в мире дед. Я его ждал, а он... Кто ж тут у нас такой маленький и плачет? Это кто ж тебя обидел? Кто-кто? Дед Мороз, борода из ваты. Как же он тебя обидел? На елку ко мне не пришел, вот. Ну, не пришел, тоже мне горе. Да, а я стихотворение учил. Учил, мозги чуть не выскочили. А теперь получается, что зря старался. Ну, почему зря? Вот он я, Дед Мороз. Прямо настоящий Дед Мороз, подумаешь, борода. У Карла Ивановича тоже борода была. Ну, ладно. Ну-ка, годится? Годится! А за то, что ты старался и учил стихотворение, за то, что ты верил в меня, держи подарок. Это мне. А мне пора. Счастливого Нового года! Какое счастье, что он настоящий! Бублик! Мы весь город обыскали! Ура! Ура! Бублик нашелся! Я встретил Деда Мороза! Настоящего! А где он? Я тоже хочу настоящего Деда Мороза! Где он? Куда пошел? Он сейчас очень занят и попросил меня передать вам это. Спасибо, Бублик. Прости нас за то, что мы над тобой смеялись. Мы больше так не будем. Ладно уж. Что же мы стоим? Скоро же Новый год. Раз-два.
Thank you.